Дорогие друзья, от всей души поздравляю с Новым годом. Желаю в следующем году, чтобы этот год принес вам больше оптимизма, больше теплоты, больше хорошего настроения, чтобы мы вместе с вами общими усилиями консолидировали Республику Молдова, создали условия для ее процветания, сделали так, чтобы в каждом доме было больше счастья, больше прогресса, больше богатства, больше всего самого хорошего. С Новым годом, дорогие друзья! Я желаю, чтобы в Молдове родилось как можно больше детей. Я желаю, чтобы в Молдове все люди имели одинаковые права во всем и во всех ситуациях, и чтобы они были защищены Конституцией и законом. Я желаю, чтобы было здоровье у каждого человека, чтобы его охранял и Бог, и чтобы его охраняла и медицина наша отечественная, чтобы боролась за его здоровье, за его жизнь. Я желаю, чтобы нам всем вместе способствовал удачи и успех в новом 2018 году. С наступающим Новым годом!